вы уже в общественном деле общественный активист. во первых спасибо большое что вы интерес мы очень рады контактировать с журналистами и особенно с журналистами что касается вашего вопроса я сам недавно на этой Конкретно на этой позиции э, и, в, вместе, и с Transparency International я работаю здесь э, где-то год, то это я был в бизнесе, но в, в прошлом я имел как бы, маленький контакт с, с неправительственными организациями, я работал в одном из них. А как бы вы охарактеризовали лицо третьего сектора Грузии? Насколько много у вас существует общественных организаций? Насколько они влияют на изменения в стране? Общественный сектор Грузии, я бы сказал, очень развит. Если сравнить, например, с другими секторами, можно сказать, что он развит больше, больше всех. Общественный сектор – это сектор, который несмотря на изменения в правительстве, он остается высокопрофессиональным, он остается очень активным и очень как бы сильным игроком на общественно-политическом поле Грузии. Вы тоже, наверное, слышали, что в Грузии есть несколько крупных неправительственных организаций, которые уже Коды э, очень активно работают в Грузии. Это местные, международные. В большинством своем это это местные организации. Э, и и как бы и они э, составляют э, повестку дня э, по многим направлениям. И Какие самые актуальные направления сейчас? Ну, кроме ты, борьбы с коррупцией да. вот, вот вот это очень интересный вопрос потому что вот, вы и, наверное, большинство из, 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 из людей которые слышат о Transparency International они думают, что Transparency International он должен быть по, как бы, главным его действующим э, направлением до, до должна быть борьба с коррупцией в нашем, в нашем э, случае это и так, и не так mm -hmm. Конечно, борьба с коррупцией у нас в повестке дня, но мы заняты, мы активны во многих и практически во всех актуальных направлениях общественно-политической жизни в Грузии, начиная с, с реформ в судебной системе, заканчивая оценкой экономических документов правительства и так далее и тому подобное. Так что, Слава Богу, здесь нет никаких, никаких ограничений, за нами как бы, не гонятся, нас не сажают в тюрьму из-за этого. Ну, есть, конечно, проблемы, о которых можно можем поговорить, но они как бы не такие, они не имеют, к счастью, они не имеют системного характера, и они как бы не мешают нам осуществлять наши наши дела и А все-таки, если вы затронули вопрос проблем, с какими основными проблемами приходится сталкиваться неправительственными организациями Грузии? А, ну, вы, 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 скорее всего, знаете насчет последних, как, как, шла, как шли изменения в политическом ландшафте в Грузии за последние годы. Да? Правительство национального движения, которое было в власти с 2003 2012 год, она изменилась и пришла новая другая коалиция в главе с Иванишвили, который был как бы, объединителем этой, этой, коалиции. Господин Иванишвили, он до этого был бизнесменом, он был и есть, остается самым богатейшим человеком в стране. И до, до этого как бы он не вмешивался в политику, он был известен как меценатство. После 2012 года, когда он возглавил эту коалицию, и он, не они пришли во власть, он стал премьер-министром. И как бы его неопытность в этих, в этих делах, она дала знать очень-очень скоро, особенно после того, как он решил покинуть этот пост и по его словам и по его желаниям переместиться в неправительственный сектор, что ему, к сожалению, не удалось, mm -hmm. потому что он и по сей день остается человеком, который имеет огромную, э, огромную власть и огромную, э, э, влия, огромное влияние на, на правительство. Э, как бы это, это не только мы об этом говорим. Всем известно, что его имя и его, его идеи связаны с, со многими решениями, крупными решениями правительства. Как бы он остается теневым руководителем этого правительства. И не имеет значения, кто, кто есть на самом деле сейчас премьер-министром. Да? Кто, кто. Я с огромным уважением отношусь к нынешнему премьер-министру очень позитивный человек, он во время его работы в Министерстве экономики он хорошо охарактеризовал себя, особенно на фоне других членов правительства. Но проблема остается то, что и, и, этот человек, и, и сама схема выбора господина Кирикашвили как председателя правительства, она уставит ставит вопросы, потому что Предыдущий премьер-министр и этот премьер-министр, они характеризуются тем, что они в прошлом работали вместе с Иванишвили, они работали в его компаниях, и они как бы являются людьми, в которых он верит. Это Этот личностный фактор связки с Иванишвили, он никуда не уходил. И у нас есть несколько других представителей правительства, которые тоже в прошлом работали в компаниях господина Иванишвили. Этот вопрос о его неформальном руководстве правительства, он, он все-таки еще стоит. Все-таки за последние годы Грузия сильно изменилась. Произошли некоторые важные изменения. Какие основные изменения произошли в Грузии, как на это влияли вы как неправительственные активности? Да, но если начать с 2003 года. На самом деле огромные изменения произошли в стране. Грузия перестала быть как бы, типичным представителем постсоветского пространства. Я, я не хочу как бы, какую-нибудь какую тень представить. Как бы. Я не хочу плохо высказаться о других государствах. Я просто говорю, что после этих реформ в Грузии... Грузия Грузия стала государством, которое как бы нетипично для этого региона. И в первую очередь это была борьба с коррупцией, которая была на самом деле очень эффективна, и, и, и даже сегодня. И вот буквально вчера или позавчера мы выпустили наш новый, новый, новые новые данные по CPI, Corruption Perception Index, и Грузия, Грузия там тоже на очень хороших позициях и, и немножко даже улучшение. Как это удалось? Ну, это, наверное, вопросы к тем людям, которые это, это все проходили, это, это все делали, но вот так, так, то, что мы можем сказать, это, это была на самом деле огромная, огромная заслуга всего общества и всего, всего государства. И, конечно, была политическая воля на это. Потому что без политической воли такие драматические изменения не происходят. Это было, как бы, это было объединение двух главных направлений. Да? Это, с одной стороны, ну, как по-английски это называется punitive и preventative measures. Mm -hmm. С одной стороны, ты делаешь все, чтобы предотвратить коррупцию, а с другой стороны, ты очень строго в любом проявлении и очень строго наказываются, наказываются те, которые это это совершают. Ну, ну, в принципе, наверное, вот это было вот это было главным. Это, это это должно продолжаться из года в год. Нельзя коррупцию победить. В принципе, нельзя коррупцию победить mm -hmm. до конца, да. Но ну, и нельзя коррупцию победить в в маленьком периоде времени. И это должно быть как бы, усилие каждодневное время, да, постоянные усилия во время многих лет. Я, я, я по-моему, пишу как бы в другом. Как сейчас сказать. Украина тоже работает над реформами. Что нам полезно узнать? Что у вас еще нового было за последние несколько лет? Как изменилось эти Грузии? Знаете, как бы вкратце, наверное, об этом невозможно все топливо, да, охватить но главное что было у нас я вспоминаю и себя и моих коллег которые в это время жили приехали в Гузию и начали здесь работать часть, часть из них в правительственном секторе часть в правительственном часть в бизнесе идея была в том что люди и мое поколение поверило в то что реально может, можно что-то изменить. И можно изменить своими силами, и можно изменить у тебя на глазах. Это не занимает несколько десятилетий. Вот это было главным, что давало э, новый импульс людям, например, как я, как мои коллеги, что вот надо работать, надо продолжать работать и обязательно достигнешь этой цели. Вот это было, по-моему, главным, что... Что, что позволило тому реформаторскому духу. коллективу и, и, и духу, который здесь был, чтобы он был, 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 был э, <соценно> успешным. А Transparency International mm -hmm. Грузия, что вы можете назвать вашим главным успехом? ну я здесь субъективен, но но не совсем субъективен. Я вам сказал, что я присоединился к этому к этому очень хорошему коллективу год назад. И то, что я присоединился именно в этот коллектив, это тоже как бы я бы сказал объективная оценка того, что из бизнеса тоже очень хорошо видно, что делает эта, эта организация. И и на самом деле Transparency International в Грузии это одна из ведущих организаций, неправительственных организаций в Грузии, которая, именно, которая основана на энтузиазме и профессионализме тех молодых парней и девушек, которые здесь работают. Это люди, которые имеют разные, может быть, профили, разные бэкграунд в смысле обучения. Но их всех объединяет то что, то, что они хотят сделать эту страну лучше для себя и своих детей. Я, наверное, здесь один из самых старших. Большинство людей здесь работающих, и нас 50 человек меньше 30 лет. И, и мы на самом деле работаем над теми вопросами, которые актуальны для нас, для нашего поколения, для, нашего, для наших родителей, для, для, для общества. Ну, мы, мы представляем, как бы, мы являемся частью глобального Network of Transparency International, но мы автономная организация, Transparency International так работает, и в этом его плюс. Мы, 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 локальная организация, мы грузинская правительственная организация, просто входим в, этот, в, эту сеть. И то, что мы делаем, чем, то, чем мы занимаемся, это эту аджену составляем мы сами. И это исходя из того, какие актуальные вопросы стоят в отношении Грузии сейчас. Мы и, и за последние несколько лет особенно выросла активность и популярность нашей организации. И именно из-за того, что мы очень эффективно, несмотря на какие-нибудь не какие авторитеты, которые существуют, несмотря на все это, мы продвигаем нашу адженду, которая очень, очень близка к той адженде, которая является той аджендой тех тех актуальных вопросов, которые существуют сейчас, которые волнуют наше, наше общество. Мы, как сказал, мы, мы заняты, мы работали над всеми актуальными вопросами, которые стояли за последние годы. Будет ли это, не знаю, реформа избирательного права, реформа судебная реформа гражданского сектора, паблик сектора, mm -hmm. экономические, как бы экономические инициативы правительства, как бы так, как вы вынести одну из них, выделить, как бы очень очень сложно. Вот, например, вот вы зашли, увидели плакаты, mm -hmm. это это одна из инициатив, которых, которая тоже была начата нами вместе с нашими партнерами и организациями это это против э, против того чтобы э, э, с службы безопасности и Министерство внутренних дел они не имели возможности физической возможности контролировать и слушать наши ну, телефонные переговоры не было нелегального uh, surveillance Удивительный, да, русских, да. вот это было тоже очень актуальным вопросом несколько лет назад и оно остается и сейчас, и сейчас потому что ничего вот это было одним из вопросов за, за которого, по которому и мы и другие неправительственные организации критиковали и очень жестко критиковали правительство Саакашвили и к сожалению ничего после этого не изменилось это новое правительство которое новая коалиция, которая вместе с нами протестовала против этого, сейчас, когда она находится у власти, к сожалению, смотрят на это иначе, и ничего не изменяет в этом направлении. Как вам удается привлекать средства для существования сказать, в, Грузии? в принципе неправительственного сектор, Как он существует здесь? Ну, это как бы денег много никогда не бывает и в жизни, так и в так. Ну, большинство в большинстве своем это, это программы которые делаются в Грузии нашими международными партнерами. Нашим самым большим донором является в последние годы и сейчас тоже правительство Швеции. И мы очень благодарны им. На самом деле они, они помогают не только нам, они финансируют очень много очень авторитетных и э, хороших организаций в правительственной сфере Грузии. Американское правительство через USAID тоже очень активно. В Грузии тоже активно, э, активен Евросоюз в этом направлении, но мы за как бы, все существование Transparency International в Грузии мы не получали единый центр от Европейского Союза. Mm -hmm. Ну, как бы это, это процесс, это, это нелегко, но мы пока как мы существуем, мы пока имеем возможность как бы, да, даже расширять наши, нашу, нашу деятельность. Вот в этом году мы, мы собираемся открыть офис еще в одном регионе, Грузии, в Кахете, в Восточной Грузии. Mm -hmm. У нас сейчас есть организации наши филиалы по... Батуми, в Западной Грузии, в Зурдиде, в Кутаисе. В Западной Грузии мы более-менее открываем. а в Восточной Грузии мы открываем сейчас из офиса в Тбилиси, сейчас открываем офис в Талаве. Mm -hmm. okay. Сейчас в Украине такой всплеск активности в связи с войной, был Майдан, вот, и общество стало активнее как бы, в делах государства. Насколько активным является общество в Грузии? То есть я не имею в виду общественных активистов, которые работают в общественных организациях. но в целом, обществу все равно не все равно к тому, что происходит в стране. А, как знаете, они в это повлекаются. А, ну, вы тоже, наверное, слышали о революции Рос в 2003 году. Да, это, было, угу. это было именно массовое движение народа, которому просто было невозможно жить в тех условиях, которые, которые там были. В некотором роде изменения в 2012 году тоже были как бы массовым, массовым явлением, ну, исходя из хотя бы из того, что люди пришли на избирательные участки, и они проголосовали против одного правительства и другое правительство. Но и тогда, и кроме этого, тоже были как бы и общественные волнения, и общественное мнение тоже как бы формировалось в определенном направлении, как это случилось за один день, за одну, за, за одну неделю. Исходя из этого, тоже можно судить, что как бы, общество Грузии, люди, они очень активны, они, они заинтересованы в каком направлении пойдет правительство и что оно, что оно будет делать. К сожалению, последние исследования общественного мнения показывают, что есть определенный нихилизм, uh -huh. и этот нихилизм растет в, в отношении политики и политиков Грузии. Uh -huh. Люди как бы перестали доверять им, и большинство населения сегодня... Либо они не хотят прийти на выборы, если выборы прошли бы завтра, либо, они, либо большинство из них не проголосует ни за, ни за одну существующую партию. Mm -hmm. это, это, это показывает тот население, который, к сожалению, э, растет в Грузии. А, ну, как бы, э, причин для этого много, и, конечно, главная, главная причина в правительстве и его... И, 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 тех, и тех шагах, которые правительство делает или не делает. Mm -hmm. Потому что это очень это, это, это очень показательно, что правительство, которое пришло во власть в 2012 году, через три года их, их, их поддержка упала за где-то, около 13-14%. Mm -hmm. mm -hmm. Я знаю, у нас время ограничено, поэтому может несколько пожеланий, советов нам, украинским активистам. Ну, во-первых, я желаю вам мира, потому что вот это самое главное. То, что Россия делает в Украине, и вообще в регионе, mm -hmm. то, что она вообще делает, это, это какие рамки глядеть, это, это просто неприемлемо, не ни по одним стандартам. Это просто кошмары. Я вам желаю мира и, и на самом деле победы в этой... В этой борьбе. Я не знаю, как, как до вас доходит то, что общественность Грузии и народ Грузии думает, но вы можете быть уверены, что все эмоционально поддерживают вас, и, и это и по-другому быть не может. Вот это, наверное, самое главное. Второе, что могу сказать, то, что я вот как бы уже сказал, уже отметил немножко, что Главное, верить в свои силы. И главное, верить, что эту ситуацию возможно изменить, потому что на самом деле это можно изменить. И никакие авторитеты, никакие как бы, какие-то стандарты, которые пытаются насадить, они не работают. И они, не надо позволять никому эти стандарты и какие-то авторитеты на вас насаждать. Народ, люди, вот наше поколение, они должны взять инициативу в свои руки и на самом деле смотреть на это, что это наша страна, это наше будущее. Мы, мы в ответе за, mm -hmm. за эту страну, и мы в ответе за наших детей. И мы можем это все изменить. Потому что это изменить на самом деле можно. Только главное, вот это, вот кто-то это должен сделать. И на, над этим кто-то должен работать. Mm -hmm. Спасибо большое. Не за что.